На мой маленький костер, производная, не понять для чего, посмотрите, превратилась вообще в стену. Получается, там, где человек, теперь и босичком не походишь, и в тапочках. Ну, это убирается четко к столу дерева, и либо на помойку. Сигареты у нас кончились, но костер у нас есть. Солнышко блики дает? Да, играет. Играет. Тоже там будет храниться под высоким кедром. Раз там эти отбойники сохранились, значит сохранится и финка. Одни аккумулятор не заводится. Сел, прокрутили ручку. И решено было вытащить поломанную трубу, удалить. И зарядки осталось 20%. Сороки, вот эти кадры снимите. Стоп, Иван! Стоп, он пикает. Помогает. Сейчас ручкой будем крутить. Это подключено, все, ручкой пробуем. Маленький потрох получился с включением. Сейчас не торопиться не будем. Вот все нормально. Зеленая лампа горит. Будем пробовать. Ну, смотрим. Все, не надо больше смотреть. У Ивана дети. Он завел с ручки. Иван завел с ручки его. Представьте. Он завел с ручки его. Я крутил, он не мог завести. Иван завел с ручки. Это просто... Но он сказал, у него дети. Ему надо дети.